В синем углу ринга боксер из Мексики. Ему 29 лет, рост 183 сантиметра. В профессиональном ринге провел 24 поединка. В 16 одержал победы, 11 из которых нокаутом. Четырехкратный чемпион Мексики. Обладатель регионального титула WBC. Филиппе Эль Индиго Индеец Ромеро. Красному углу ринга боксер из Симферополя. Ему 26 лет. Рост 190 сантиметров. Чемпион Украины 2006 года. Чемпион Европы 2008. Чемпион мира 2011. Олимпийский чемпион 2012 года. Лучший боксер 2012 года по версии АИБА. Боксер компании К2 Promotions Александр Усик! Какой ажиотаж в зале. Насколько действительно это был ожидаемый профи-дебют. И я думаю, что на памяти мало у кого есть что-то подобное. Дійсно, неймовірно патріотично налаштована публіка. ну І сам Олександр Усик завжди такий. Ми його бачили і на Олімпійських іграх, в такому дуже такому образі яскравому, козацькому. Ну І зараз теж вийшов він, він у вишиванці. Ну і... Немножко модіфіцірований у Олександра. Образ козака, але все одно. Да. За духом тут немає сумнівів, таке не може не подобатися. Ще й тут, до речі, перед виступом гурт козаксиста на сцені співав, теж додав вогню. Тож публіка така так налаштована, як треба. І дійсно для профі дебюту, мабуть, ну, кращої атмосфери не знайти. 6 тисяч зрителів в адворце спорта. полностью, да, зал забит, большой ажиотаж, билетов не хватало всем, и множество болельщиков даже сейчас стоя наблюдают за этим поединком. Новые бои, световые перемоги абсолютной якости. С разведки распочали боксеры. Не спешит пока что украинец. Ну, многие Ожидали все-таки, что Александр Усик начнет свою профессиональную карьеру в супертяжелом весе, потому что во всемирной серии бокса за украинских атаманов он именно в этом дивизионе выступал и достаточно успешно прошел сильнейших супертяжей любительского ринга. Причем прошел настолько уверенно, что в общем-то все думали, что это действительно следующий один из лучших супертяжей Украины. Так оно и будет, скорее всего, но Александр Почав все-таки з першого тяжелого веса, Вес до 91 кілограма, де він чувствує себе поуютній. Не, не квапиться поки що Олександр Усик у ринзі. Але от влучає і вже так пристрілюється, можна сказати, до Філіпа Ромера, у якого міцне підборіддя. Він вбився проти не одного суперника з першої десятки і показав себе як стійкий вольовий. Боксер. Ну, мексиканець з ним багато. сказано национальные рысы мексиканцев мы знаем они бьются до остания хотя ну бачим за технику александр усик сейчас перевожает своего оппонента да не только за техникой. я думаю по всем компонентам конечно огромная пропасть между усиком и Ромеро. но что есть у ромера чего не отнять и конечно мексиканский характер и опыт все-таки 25-й бой на профессиональном ринге Це о многом говорит, але не завжди це допомагає. Особливо якщо ти боксируєш проти Олександра Усіка, звісно. Втім, Ромера казав, що він приїхав перемагати, незважаючи ні на що, всі аматорські титули Олександра його мало цікавлять. Ну що ж, поки що, Усик домінує і це приємно. Бо переповнений, знову ж таки, палац спорту прийшов підтримати саме Олександра в його профідебюті. Бой у нас шестираундовый. Сам Александр стоял на том, чтобы не начинали с четырех раундов. Это уже, как по его словам, несерьезно. Напомню, что во всемирной серии бокса он провел шесть боев по пять раундов. Несколько боев закончил досрочно. Так что с выносливостью должно быть все в порядке. Дистанция для него беспроблемная. Заканчивается первый раунд. Була спроба активізуватися у Ромера. Нові бої. Нові перемоги. Абсолютний партнер. Абсолютний партнер чемпіонів. посмотрим на повторах, что у нас тут было. Джебом уже прощупал дистанцию. Александр. Хорошие ноги украинца, все об этом знают. Но как добрый духуляется, бачимо, от контрвипадов Ромеро. Не дає себе ударити. Идем в углу у Усика. Еще одно, одна громкая фамилия. Ломаченко-старший. Спонсор трансляции интернет-магазина Rosetta.ua. Ценуй свой час с близкими. Что интересно к этому поединку, к этому профессиональному дебюту, Александр Усик готовился самостоятельно. Только лишь расписали ему программу. Расписал Анатолий Николаевич Ломаченко. Многие задавались вопросом, как же так, такой ответственный шаг и без тренера. Ну, на что сам Анатолий Николаевич сказал, что Усик настолько грамотный и подкованный спортсмен, он сам знает, что ему делать. Ну и, в принципе, на этом начальном этапе, возможно, этого достаточно. В углу сейчас Ломаченко старший, естественно, будет носить корректировки по ходу боя. Посмотрим, кто будет дальше тренером Александра Усика. На даний момент можна сказати одне, що Анатолій Ломаченко чудовий психолог, ну і прекрасний стратег. А Олександр Усик фантастичний боксер, який поки що жодного шансу не залишає мексиканцю. Почав потихоньку подключать левую руку Олександр Усик. Он у нас левша. Кстати, по інформації из интернета, мексиканець тоже левша, но сейчас он боксирует. в ортодоксальной стойке. Неспешно пока что проходит у нас бой. Темп невысокий. Совсем недавно, пару недель назад, друг Александра Усика, Василий Ломаченко, успешно дебютировал в Америке. Ну а, конечно, такой дебют, как у Усика, наверное, лучше нельзя было представить. Один из самых известных спортсменов Украины. И мы видим, как отреагировала. Отреагировала публика. Зал полностью забит. Тем часом, что предбувается у Спроби Ромеро атакувати виглядають ну, не те, щоб жалюгідними, але безнадійними. Натомість Олександр продовжує смикати весь час джебом мексиканця і час від часу додає свою потужну, ударну ліву руку. Да, ну, І поки що, в принципі, не можна сказати, що Олександр вкладається в удари. Все видит, настолько медленный все-таки мексиканець. Будем откровенний. Скорость небольшая. Единственное, в чем у него есть шанс, это, конечно, если он вытянет на размен українця. Там он может запустить, конечно, шальной. Не виглядає абсолютно в українець. Так, як на тренуванні працює, ну і цікаво почути, що там Анатолій Ломаченко. йому, якщо у нас буде така можливість, Да, я остановы. Мы, к сожалению, не слышим, что там говорит. Мы видим повторы, и это тоже интересно. Действительно, такие яскравые планы на ваших экранах. Вот, власне, красномовная такая иллюстрация. Да, прощупал уже свою дистанцию Александр Русик. Без проблем выходит на удобное для себя исходное положение. И вот точные удары

не супер тяжелый вес, но тоже достаточно интересная. Очень много российских крузеров в десятке получше по престижнейшим версиям. Совсем недавно Денис Лебедев снова стал чемпионом мира. Вернули ему пояс, так как у его соперника Гильерма Джонса нашли следы допинга. Новые бои, световые перемоги абсолютной якости. Олександра Узика запитували, як ти ставишся до перспективи поєдинку з Лебідєвим, то Олександр не знітився і е, доповів, що готовий хоч зараз вийти у ринг проти росіянина. Ну і ми теж в цьому не сумніваємося. Так, да, ну все-таки не такой быстрый старт берет Олександр Усик, як это зробив Василий Ломаченко. Потому що Василий Ломаченко вообще вундеркінд и унікальний спортсмен, унікальний боксер. Универсальных Кстати, кожного И зараз оптимизовался Усик. Да, но я тоже думаю, что у Усика должна карьера идти стремительно вверх. Для дебюта, согласитесь, соперник очень неплохой. 25 боев. Опыт колоссальный. Кстати, у Ломаченко тоже помним, был именно мексиканец первым соперником на профи ринге мексиканцы это одни из самых грозных бойцов на профессиональном ринге. Видим, пропускает удары Ромера, но пока что без проблем их выдерживает, не дает развить атаку Усику, работает корпусом. Но и Усик не форсует так планомерно довольно. Можливо, э, до речи, и есть задание перед ним попрацювати. Э, все-таки, возможно, там 5-6 раундов, возможно, 4, хотя б пройти, чтобы чуть ну, резницы между аматорским Боксом и профи -боксом. Да, мы помним, что и Анатолий Николаевич Ломаченко говорил, что э, он хотел, чтобы его сын прошел тоже как можно больше раундов. По возможности полную дистанцию. Но не получилось. Вася закончился ударом по печени в четвертом раунде. Поэтому здесь тоже, может быть, установка есть, чтобы не спешить. И снова удар по корпусу. Школа Анатолия Николаевича Ломаченко. Тяжелейший удар. Ну что, думает подниматься у нас мексиканец или нет? Поднимается, ему зараз не переливки. Но так, не то э, да, разумеется, Александр, что э, всю дистанцию этот бой не гонг, гонг спасает Ромера. Есть время у него отдохнуть. Володимир Степанович Продіус, президент Федерації бокса України. Головний наш атаман. І от бачимо, як хотів заступити за ногу Олександра Узика Мексиканець так підступно, не зовсім чисто вчинив і одразу а от, от, здесь от відповідь. Солнышко. Прошел удар. До этого тоже прошел удар по корпусу. Вжалил, что называется, Саша по корпусу соперника. И прочувствовал Ромера кулаки украинца. Ну что, очень приятно видеть уже в дебютном поединке нокдаун у соперника. Что показывает, что Саша все-таки... Быстро перестраивается на профессиональный лад. Многие говорили и называли Усика игровиком, который не всегда вкладывается удар, он в удары. Он не, став, не делает ставку на это. Но здесь другой, другие перчатки. Здесь жестче тейп. Поэтому, соответственно, я думаю, мы имеем возможность увидеть досрочные победы. Чаще в исполнении Александра. Намагается сбрить здоровье, мне кажется, в некоторых эпизодах. Хотя ну, не сдается, не складает сброю, але все-таки обережнейшим нам стал. Не то чтобы жалеет соперника Усик, все-таки мексиканец, неплохо работает корпусом. И тут нужно адаптироваться, Саша, выйти на удобную для себя дистанцию, поймать момент, что называется... Запливло праве о Філіпе на прізвисько індіяць. Впевнено, зараз веде за очками український боксер. Тут жодних сумнівів. Справа пробиває. Так. В основном мексиканец. Ну а там на месте левая рука украинца. Все блокирует. Что, о победе по очкам, в общем-то, тут э, можно уже говорить без вопросов. В каждом раунде огромное преимущество украинцев Ну а что всему этому противопоставить все-таки мексиканец? Хотелось бы увидеть от него а большего. Ну не хотелось я, честно говоря, чтобы видеть от него больше. Нехай Усик в дебютном для себя поединке все-таки победит впевно, переконливо, на радость всем своим шанувальникам и болевальникам. Тяжело дышит Ромеро. Да, ну и в том, дело в том, что Усик не дает ничего сделать сопернику в первую очередь. Контролирует дистанцию, на джебе держит соперника. Ну и валится за Ромеро без надейного. Валится, но с ударом зацепиться вот было тяжело, а мы видели сейчас Усику все-таки работа корпусом в защите помогает мексиканцу. Зараз отримає Філіппе. Джеп теж влучає, все проходить. Поки що без проблем. Ну і пекінське татуювання Олександра Усіка. Тоді він за крок до фіналу зупинився, не вдалося йому не потрапити в число призерів. Але вже в Лондоні він яскраво виступив, став чемпіоном. Ну, из того, что было слышно в углу Александра Усика, Анатолий Ломаченко сказал, не отпускай его. Да, действительно, одна из лучших карьер в любительском боксе у Александра Усика. Пропустил сейчас небольшую плюху. Загроза певна від мексиканців є в будь-який момент. Навіть шалений удар там може вилетіти такі от бокові. Вони теж доволі небезпечні. Головне, не втрачати пильності, уваги. Обратите внимание, що став свою привичну стойкую мексиканець. Тобто, це був з його сторони сюрприз. Він боксирував як правша, хоча усіх к кліпше. А от зараз він вже став свою родную стойку. чтобы сбить с толку украинца. Посмотрим, насколько у него это получится. Хитрый, хитрый мексиканец. И вот тот удар, который мы видели, пропустил Усик. С улыбкой он его воспринял, но именно благодаря тому, что он поменял стойку во многом. Не ожидал его украинец. Ну, будем сподеваться, что швидко Усик пристосуется до манеры ведения бою. Я думаю, что уже он адаптировался. Может, не витак. Ну, и зараз, вот, как публика реагирует, бурхливо просто такие на вдаль О, атаки. Прошел Александр четкий удар, удар слева. Слева. Все, слева, вылетает полотенце, но фисечка рефери все равно у нас досчитывает до конца. Это перемога. Хотя угол мексиканца абсолютно не хочет продолжать этот бой. Отличный дебют. Поздравляем Александра Усика. Ждем повторы, дабы посмаковать этот четкий удар слева. Да, очень, конечно, хотелось увидеть нам досрочную победу в исполнении Александра. И мы ее увидели. Ну и вы слышите, как скандирует сейчас арена во дворце спорта. 6 тысяч зрителей, а то и больше. Лиза, дочечка, я люблю тебя маленькая. Кирюшку тоже. Доволен Александр, я тоже думаю, что таким дебютом могут быть все довольны. Видим Виталия Кличко. Кстати, ждем от Виталия до 30 ноября информации насчет его карьеры. А вот и на повторе мы видим, как это было. Левый Через руку точно в челюсть, без замаха. И напомню, что прозвище у Александра Усика ⁇ Кот. Действительно, как кот лапой. Четко пробивает. И этого было достаточно для окончания поединка. Вот из этого ракурса будет, наверное, лучше видно. Вот этот удар. Четко сориентировался Саша. Аплодисменты от Виталия Крючко. Лепший друг Усика Василий Ломаченко. Ждем его, кстати, следующий бой, который планируется быть чемпионским. Я напомню, что впереди у нас... Еще один не менее интригующий бой с участием Вячеслава Уизелкова. А -а -а. а -а -а. Техническим нокаутом на первой минуте 36 сегодня пятого раунда. Победу на поединке одержал Александр